Я було засновано 2004 року у Миколаєві. Музиканти одразу обрали курс на рух у стилі класичного хеві. Під впливом як західних, так і вітчизняних команд. Гурт став писати свої власні композиції, які одразу вподобали тисячі прихильників. подытожить, что все самые талантливые люди родом из Николаева. Там колыбель их творчества, оттуда истоки их вдохновения. Правильно? Ну да, очень большое как бы происхождение музыкантов и артистов нашей постсоветской и уже нынешней украинской и российской сцены. Выходцы именно из Николаева. Поэтому, может быть, мы одни из тех, которые в будущем покорят просторы нашей большой, скажем так, родины Украины. Ну, например, моя дочь, которая очень интересуется рок-культурой и рок-группами в общем, она почему-то э, сделала для себя вывод, что вы московская группа. Ну, мы довольно-таки часто выступали в Москве на больших фестивалях и закрытых площадках, вот, поэтому как бы есть большие концертные видео из Москвы, поэтому может быть сложилось впечатление, что группа московская, тем более, что многие сами как бы россияне нас скажем так, приобщили к себе. Внимают за своих. Они да. переманивали их? Э, ну, переманивать сейчас довольно-таки сложное время. Для того, чтобы переманить, нужны хорошие условия. А условия никто предлагать хорошие не хочет. Поэтому мы предпочитаем оставаться на своей земле. Как вы яхту назовете, так она и поплывет. У вас группа называется так вот Крылья. Ну, крылья-то... не это. крематорий, там, скажем, не реквием. То есть удачно, я бы сказала. Кто крылья был крылья инициатором такое, э, спонтанное название. На одном из первых концертов э, Олега, mm -hmm. нашего гитариста и основателя группы, подошел э, ведущий и спросил, как вы назовете, ну, как вас назвать, собственно, группу. Вот. Ну, он сказал, не задумываясь, крылья. Так как бы и поплыли, полетели. Это был 2004 год, я тогда учился в университете имени Мечникова в Николаеве. И я был единственным, кто учился в этом институте. Ребята наши учились в других институтах. И на базе нашего университета была рок-группа. И я, собственно, когда поступил туда, я так э, сдружился с людьми, которые там занимались э, музыкой, инструментальной, и так попал как бы в, это, в эту всю тусовку, можно сказать, местную университетскую. И затем эти все ребята как-то так исчезли, и я пригласил туда вот Сашу Миколиста, и мы начали что-то свое придумывать. Примером это были в основном, конечно, западные группы, это образца 80-х годов. Не скажу, что подражание, просто как-то впечатлились этим всем, и начали что-то вот сразу свое делать. начале, конечно, были кавера. Это мы делали первый кавер, это местная группа «Диалог», у нас была очень известная, у нас есть «Союз». Да, и мы сделали вот песню Неуходимый ангел, самая первая наша вообще песня была, которую мы исполняли на концерте. Вот, и мы сделали на нее кавер и чуть-чуть э, свой немножко изменили его. Вот, и, собственно, как бы она и породила название группы, потому что у нас ассоциативно пришло. То есть у нас был там ангел, ангел, крылья. То есть такое быстро пришло было вот ассоциативное такое название. для вас хобби или уже профессия э, ну конечно сейчас с музыкой зарабатывать очень сложно большие скажем так гонорары поэтому в большей степени это для нас хобби но это наша душа это наша жизнь поэтому без этого просто невозможно жить какая бы не была бы работа какие бы занятия то есть нас не опекали и не преграждали все равно музыка скажем так на первом месте у нас находится. Многие артисты, для которых музыка впоследствии стала на первом месте, разными путями, возможно, к ней шли, но у всех было это желание с детства. Очень мало встречается артистов успешных, которые бы вот сначала учились, например, там, скажем, на инженера механика, а потом вдруг раз, вот их озарило, вот тут сыпятся ноты, вот тут сами лавины льются стихи. У вас каким был этот? Путь? Я думаю, это уже заложено как бы с детства. У нас в основном все музыканты с детства начали заниматься музыкой. Но То есть музыкальная ни, ни, школа никто... традиционно? Нет, не обязательно это музыкальная школа. Допустим, я занимался в школе, в хоре пел, как бы потом забросил эту музыку. Ну, э, я предполагаю, что как бы мои родители, родственники, близкие слушали тяжелую музыку, поэтому они мне э, передалось, может, так по генам, а может, это просто привычка из детства слушать эти ноты. Вдохно... Вдохновился я, что-то понравилось, что-то меня окрылило. И как бы вот так где-то лет с 15-16, когда Починається лічність, така формірується у чоловіка. Я приділився цим стилем і вибрав для себе іменно такою направлення. Жанр музики. З самого початку артисти вирішили виконувати свої пісні російською мовою. Тематика їх композиції балансує між життєвими проблемами та міфічними легендами і сказаннями. Та що яскраво характеризує цей колектив, це мелодика, що запам'ятовується одразу і яскравий, пронизуючий вокал. Вот. Ну, я рад приезду группы «Крылья» в наш город. Я рад знакомству с этими музыкантами. Они относительно молодые музыканты, но уже в ближайшее время. будут праздновать свой первый юбилей. Это уже 10 лет. Для коллектива это уже приличный срок. Это, можно сказать, расцвет. То есть они как раз набираются опыта, по большому счету уже набрались. Но, с другой стороны, нет предела совершенства. То есть ты, если работаешь в этом жанре, ты должен постоянно быть на высоте учитывая потенциал этой команды, учитывая популярность ее на всей территории бывшего Советского Союза. То есть ее действительно знают и в России, и в Белоруссии, и на Украине, ну и, собственно, в Азии, там, где есть русскоязычное население. Причем по той простой причине, что у них стиль очень доступный. Это hard and heavy metal. Вот, это тот стиль, в котором ну, работает любимая всенародная группа Ария. То есть высокий вокал, виртуозное владение инструментом. Вот. Опять же, творческий потенциал по той простой причине, что ребята пишут свою музыку. Сейчас родители относятся к вашему творчеству? Они ваши первые э, критики или наоборот им все нравится? Всегда родители меня поддерживали, никогда не не были противниками того, чем я занимаюсь, потому что я ну как бы не просил чего-то сверхъестественного для себя занимался спокойно музыкой, не не, не шатался. Всякого... пределе? да я как бы не не, не отношусь к таким к такому движению которое как бы фанатично именно то есть как принято принимать рокеров там в грязных косухах и, в грязных волосах и, и потных вот быть в этом движении я люблю довольно культурное прият... ну то есть обычный образ жизни но музыка это это в душе Рокер э, в свое время, особенно молодой, не проходил через э, наркотики, наркотики, спиртное и другие вещи. К сожалению, да. Сейчас вредные привычки. Э, да не только сейчас. Это во все времена можно почитать сколько книг и как бы всегда наркотики они были в той или иной степени. Э, алкоголь, он тоже вы сами знаете, пошел. Не только и, в попсу. Из, из, ну, из древних, еще в Библии написано, что упивались виномы. Поэтому я не считаю, что мы сейчас на таком в такой период живем, когда это менее или более доступно. То есть это всегда было доступно. Кто хочет этого, тот обязательно получит этого. Единственное, что, конечно, я же говорю, надо иметь какую-то планку. У вас есть эта планка? Конечно. Есть у вас этапланка. есть... Вы, вы склонны вообще к вредным привычкам? Или вы с ними боретесь? Или, ну, вас, или у вас вообще нет и нет? было? вредные привычки, я думаю, есть у всех э в той или иной степени. Более или менее, как бы... Вот, ну, ал ал алкоголь мы употребляем, естественно, как практически... Почему а это естественно? Ну, я не знаю, так повелось так просто. А что из напитков конкретно? Пиво в основном пиво как бы, оно утоляет жажду. Ну так это и, слабый и такой. не спиртной, Сла -слабый, слабый алкогольный напиток. Да, из такого чего-то более, ну то есть там, коньяк или виски какие-то. Приоритеты вообще в музыке, кроме э, той музыки, которую вы играете, поете, у вас есть еще какие-то приоритеты? Да, я люблю классическую музыку. Например? Люблю кого? Ну, это у меня нет каких-то рамок. То есть я если слышу приятную для себя музыку, я не задаюсь вопросом, кто ее играет, кто ее исполняет. Мне просто нравится, я слушаю, я не фанатично к этому подхожу. То есть я не могу там собирать себе сборники, конкретно каких-то классиков. Мне нравится, я слушаю, выбираю в социальных сетях сейчас замечательные приложения, есть э, аудиозаписи, там легко все набрать, найти и, и просто послушать от души. И электронная музыка мне тоже немножко как бы нравится, вот. Сейчас все-таки так... такая тенденция наблюдается, что вот публика, она все-таки, наверное, присытилась именно электронной музыкой и больше вот она тяготеет к живому голосу, к живому инструменту. Ну, электронную музыку я Слушаю только такую более классическую, еще 80-х начало 90-х. Но более, как бы скажем, то, что, то, что сейчас практикуется в, в клубах, я, конечно, такое не слушал. Это уже тяжел, тяжелая электронная музыка для меня становится. А где вы учились? Я закончил железнодорожный техникум. Вообще по специальности, специальности техник-электромеханик. Вот, никак вы это не, не связано. Ну В да, с металлом, да. Ну, с музыкой это не связано. Ну, по-своему, да, там музыка, как бы, я работаю, связана. Музыка железа. Да, да, можно и так сказать. вышло порядка уже пяти альбомов. Они записывались на CD максимум. Это в Москве. Тоже, кстати, как показатель, это лучшая студия в СНГ. Ну, в жанре стиль heavy metal и так далее. То есть пишутся действительно ведущие коллективы. России, Украины и так далее. Вот. Далее рад приезду в наш город. Почему? Потому что вот благодаря нашим зрителям, опять же, благодаря их выступлениям, их подходу развитию, люди это видят, то есть нашего зрителя не обманешь, особенно рокового зрителя, почему? Потому что он моментально чувствует и фальш, моментально чувствует неумение, отсутствие мастерства и так далее. Этой группе это не грозит, то есть это реально мощные ребята, они к нам, у нас были последний раз вот, полтора года назад в этом же зале, в зале концерт-холла «Виктория», вот, и они, что называется, порвали зал, то есть Публика в буквальном смысле слова стояла. То есть она провожала команду и овациями, и аплодисментами, и криками, и так далее. То есть ребята ну, получили посыл из зала, соответственно, такой же посыл они сделали в зал. Четвертый раз в Кировограде. Вот. Каждый год вот. с 2000. Вот именно на этой концертной 29. площадке. Нет, на этой концертной площадке мы уже в третий раз. Как да. вы оцениваете вот такую вот атмосферу подачи? Атмосфера, Вер... знаете, она такая неформальная, не, необычная. Очень даже, кстати, мы первый раз, когда приехали в этот зал, когда собрались такие солидные люди, мы подумали, что сейчас нас там закидают там, грубо говоря, яйцами, помидорами и засмеют и скажут, ребята, спасибо, теперь мы будем слушать то, что нам нравится, бармен заряжай, там, диджей заряжай. Нет, очень все восприняли хорошо эту музыку, вот, были довольны, насколько мне показалось и нашей команде, вот, собственно, организаторам этого э, зала мероприятия, поэтому нас приглашают уже сюда именно конкретно в третий раз. Мы довольны, все довольны, поэтому хорошо, что так складывается. Было бы глупо не приглашать такого уровня коллектив, хотя у них действительно сейчас плотный график, гастрольный график, но тем не менее пошли навстречу. Вот. И я рад, что есть возможность привести, привозить такого уровня коллективы, будем стремиться к этому, будем ну, развивать, не будем стоять на месте. Вот будем делать ну, по возможности, по возможности все лучше и лучше. А вам как артисту, где э, проще, легче выступать? Вот в таких камерных залах или все-таки э, на сцене, где между артистом и зрителем все-таки существует какой-то барьер? Знаете, тут не угадаешь. Все зависит от э, публики, от людей, которые пришли на этот концерт. Если они хотят тебя слушать и хотят... Э, слушать ту музыку, которую ты творишь, то без разницы, пусть они будут даже на сцене, пусть они будут в репетиционной комнате, либо же на студии, либо в этом зале, то есть разницы нет. Ну, конечно, более привычная площадка – это сцена и, собственно, фан-зона. Вот. Ну, особо я же говорю, то есть все зависит от людей, которые пришли на концерт. Чтобы достичь успеха, должна быть команда, которая работает четко, злогоджено, кажут украинскую, смотрит в одном направлении. Возможно ли это в искусстве в принципе, и у вас какие вот приоритеты? Вы согласны мириться с высококлассным музыкантом, но если вас не устраивают его человеческие качества, или вы предпочтете все-таки близкого по духу человека в своей группе? пусть он будет менее профессионален каких-то, как, как музыкант, скажем. Рок-музыка вообще изначально, она очень сложная музыка. Вот. Поэтому у нас были разные музыканты, уже сменился не один десяток исполнителей, которые были в нашей группе за наши 10 лет существования. Вот. Были и хорошие музыканты, и не очень хорошие, скажем так, может быть, люди, пусть будет так, да, <связь> вот, с тяжелым характером. Э -э тут, конечно, хорошо найти эту грань, когда человек и хороший музыкант, и адекватный человек. Хорошо бы найти вообще. Хорошо бы найти, это, это очень сложно, но даже хороший человек в одно прекрасный момент, в один прекрасный момент может стать, скажем так, тебе неприятелем или отвернуться от того стиля, который играешь, потому что вкусы со временем могут меняться вот, и опять же человек может остаться хорошим, но приоритеты его в музыке поменяются и он предпочтет более тяжелую либо более консервативную музыку там пусть, пусть это будет там, я не знаю джазовая музыка либо же очень такой тяжелый брутальный металл. поэтому э, качели качели постоянные качели. раз тоже о чем-то говорит то есть нам приятно От эдуард очень человек очень приветливый очень и организатор очень такой ну хороший сказать. то есть мы сравниваем с другими организаторами ну, даже больше служу по человеческим качествам, то есть не смотрю там на какие-то такие рабочие моменты рабочий момент они это вот уходят на второй план когда человеческие качества проявляются и вот в этом плане как бы симпатия такая взаимная возникла у нас мы четвертый раз уже приезжаем уже мы прошли как бы через все но своему стилю мы стараемся не изменять приблизительно в одном и том же жанре работаем вот. мы такие ценители скажем так олдскульного металла поэтому я, я не думаю что в нашем возрасте тем более что у нас есть э, люди постарше в группе довольно не думаю что у нас что-то что-то в дальнейшем поменяется. Существует такое понятие, что вот у человека, ну такое философское, у человека должен быть как минимум один друг и один враг. У вас много друзей, в принципе, и много ли врагов? Ну, э, если у вас друзья в кировограде. Вообще, скажем так, друг это такое громкое слово. Что да? же громкое термин, нормальное, мне термин такой громкий, очень друг, он проверяется не за один год, и не за один месяц это проходит не только печали, потому что другу э, радость чью-то тоже Бывает тяжело пережить и счастье и успех. то есть товарищи да товарищи много есть они и в Кировограде если если брать э, так скажем так не совсем глобально то друзей э, хороших друзей хватает то есть больше Ребят. чем врагов я думаю да врагов я вообще как бы стараюсь себе не искать и не люблю ни с кем ругаться то есть ну, ситуация бывает всякая ну, в основном я человек не конфликтный, поэтому врагов себе стараюсь не наживать. Сейчас и так очень сложное время, поэтому лучше мириться. А для кого в Кировограде э, вы считаете своим другом? Ну вот, собственно, организатор Эдуард, который сегодня чудесный зал нам предоставил для того, чтобы мы порадовали и его, и как бы, людей, которые сегодня придут сюда, и ребят вот мы привезли еще с Николаева, ну, наши товарищи тоже, друзья. Вот, группа Deep Silence. Большая часть вашей жизни происходит проходит на колесах, в поездках, на гастролях. А э, как это воспринимает ваша вторая половина? Вы женаты? Э -э, ну, еще, скажем так, не женат. Но, Девушка? Да. Как воспринимает? Да, она отлично это воспринимает, она очень любит эту музыку. Она, она с вами ездит? Она с нами ездит. А, и поэтому часто. нормально воспринимает? Ну, даже когда не ездит, очень адекватно воспринимает. Она тоже занимается группой, она, скажем так, у нас пиар-менеджер, поэтому она с нами всегда и везде. Вы бы поменяли выступление в Кировограде на выступление в другом городе, если бы там, скажем, зал был больше, посадочных мест больше, но естественно, касса была. Мы его с Эдуардом с удовольствием связались. То есть это было нас очень душевно все было. Даже дело не в залах. Мы выступали на больших площадках, на маленьких. Я абсолютно не выбираю по количеству мне главное атмосфера, душевность отношений. То есть я поняла, Кировоград или раньше он назывался или вас это поражает и на своей душевность. Ну, да.